Ах, как жить сегодня было б хорошо, если б дождь имел бы совесть и не шел. Если бы ветер не в растенек, не порвал цветы на веник, чуть менты за них не стерли порошок. Был бы зонт меня помладше лет на 5, мне б на дождь со снегом было наплевать. А теперь, как старый ворон, явно высохну не скоро. Вот такая нескладушная, не кстати. Мне бы справить плащ модель Ален Делон, а не тот, что в революцию рожден. И без шляпы быть обидно, чтобы лысину не видно. Прилизать бы чуб, не знаешь, где салон. А теперь о главном байке для невежд. Не держали, чтоб в мозгах пустых надежд. Бабам лос, как рыбки, зонтик, с ними жизнь всегда на фронте. Между нами мы нужнее им без одежд.